Дмитрий поздно вечером возвращался с работы через сквер. На улице было морозно, и он немного поежился, застегивая замок тонкой ветровки. Вроде бы осень только началась, а заморозки ночью уже были, будь здоров. Последнее время погода подкидывала и не такие сюрпризы. Не повезло только, что машина стала частенько подводить. Вот и теперь находилась в ремонте. Дима тяжело вздохнул, ускоряя шаг, чтобы побыстрее добраться до дома. Его внимание привлекла женщина, сидящая на скамейке. Она вся ежилась и что-то набирала в телефоне, а вокруг нее наворачивала круги девочка лет 5. Прыгала и бегала, словно пыталась отогреться, а не просто хотела похулиганить. Дмитрий внимательно пригляделся к женщине, приближаясь к их скамейке. Этого не могло быть. Или может? Это же Елена Николаевна, его бывшая начальница. Она его год назад с громким скандалом выгнала из компании, работать в которой ему очень нравилось. А все из-за того, что генеральный просто хотел найти козла отпущения и выставить кого-нибудь виновным, прикрывая свои темные делишки. Все шишки полетели на голову бедного бухгалтера, который исправно выполнял свою работу и никого не трогал. Его обвинили чуть ли не в воровстве перед всем коллективом, назвав некомпетентным работником. И это она унизила его. Елена Николаевна отчеканила слова ледяным тоном и не желала слушать объяснения. Спасибо, что хотя бы в трудовой не написала, что он уволен из-за ошибок, которых не допускал. Дмитрий легко мог бы доказать, что он отчеты те, которыми ему тыкали в нос, не отправлял. Вот только такую возможность ему не дали. Поначалу он злился на начальницу так сильно, что хотел разбить лобовое в ее машине или проколоть шины отверткой, а потом успокоился. Дмитрий был очень отходчивым человеком и всегда быстро успокаивался. Он уже хотел пройти мимо, но что-то ёкнуло внутри, когда до слуха донеслись слова девочки. «Мамочка, а я заледенею, как скульптура, когда совсем замерзну». «Не заледенеешь, милая, не говори ерунду. Мы что-нибудь придумаем. Сейчас на вокзал пойдем. Это там, где поезда ездят. И отогреешься». Парень посмотрел еще раз на бывшую начальницу, отмечая на ее лице разводы от косметики. Она плакала. Может быть, попала в беду. Да, скорее всего, так и было. Ведь на вокзал на ночь глядя вместе с ребенком не ходят, чтобы полюбоваться на поезда. Видимо, не было у нее возможности попасть домой. «Елена Николаевна, здравствуйте». Дима все-таки подошел к скамейке, на которой сидела женщина. Парень терпеть не мог попрошаек, которые сидели в подземных переходах с вытянутой рукой или подходили на улице, чтобы стрельнуть мелочь. Он считал, что эти люди просто не хотят зарабатывать и что-то делать, желая жить за счет других. Но мимо по-настоящему нуждающихся и попавших в беду пройти он не мог. Вот и теперь остановился около бывшей начальницы и внимательно посмотрел на нее, оценивая ситуацию. Мог бы, конечно, пройти мимо, в отместку за то, что она тогда говорила, глядя ему в глаза, но попросту не получилось. Душа ведь не черствая, и чужая беда трогает ее. «Здравствуйте». Женщина подняла взгляд и задумалась, наверное, вспоминая его имя. «Дима меня зовут. Я бывший преданный сотрудник вашей компании». Не смог не дополнить парень. «А почему вы на холоде сидите? Случилось что-то?» «Да ничего особенного», вздохнула женщина и помотала головой. «Нас папа на улицу выгнал и забрал у мамы все денежки». За мать ответила девочка. Посиневшие от холода губы и сизый нос девочки заставили сердце Дмитрия сжаться от жалости. Хоть и был у них с Еленой Николаевной конфликт в прошлом, но как же быть? Оставить их с ребенком на улице и даже не попытаться помочь? Нет, так поступить парень не мог. «Пойдемте ко мне, я тут рядом живу. Чаем горячим напою, помогу, чем смогу», — предложил парень. «Спасибо, но я надеюсь, что смогу дозвониться до...» Но договорить Елена Николаевна не успела, потому что в трубке ей ответили
что абонент недоступен. «Мамочка, я очень замерзла и хочу в туалет. Пожалуйста, пойдем с дядей», — взмолилась девочка. «Я тебе говорила, что нельзя ходить с чужими дядями. Неужели ты забыла?» Принялась отчитывать дочь Елена Николаевна. «Ну, я не чужой дядя. В конце концов, мы с вами несколько лет вместе работали. Пойдемте, ребенка пожалейте хотя бы». Елена Николаевна поднялась на ноги и выдавила из себя улыбку. «Спасибо. Надеюсь, что надолго мы не задержимся». Дима не понимал, как еще в такой ситуации можно раздумывать. О том, что генеральный директор и владелец фирмы в одном лице является мужем Елены Николаевны, знали все, так же, как и знали о его пристрастии к алкоголю и о скандалах с его стороны, коими заканчивались практически все корпоративы. Наверное, именно по этой причине явка на корпоратив была обязательной, потому что по собственной воле туда бы никто не пошел. Неудивительно совсем, что такой муж решил выгнать жену с ребенком в порыве очередного приступа патологического опьянения. Вот только стоило ли возвращаться к такому человеку? Придя домой, Дмитрий показал, где у него находится ванна с туалетом, а сам поспешил согреть чайник. В холодильнике было то самое раздолье, когда впору было говорить, что там настоящая мышь повесилась. В шкафу нашлись печеньки и несколько пакетов с лапшой быстрого приготовления. Все это парень достал и положил на стол. Как говорится, чем богаты? Развел он руками, когда Елена Николаевна с дочкой вошли на кухню. «Я бы сбегал в магазин быстренько, если вы подождете. Давно не закупал продукты». Если честно, то и денег у него особо много не было. Парень нашел новую работу после увольнения, но там платили гораздо меньше, а требовали больше. Он собирался уволиться, чтобы поискать новое местечко, поэтому каждая копейка была на счету. Дмитрий решил, что без подушки безопасности в виде суммы, которой хватит на 1-2 месяца проживания, увольняться нельзя. Не стоит переживать. Мы только погреемся чаем. Дозвонюсь до подруги или сестры, и мы уедем», — улыбнулась Елена Николаевна. Когда Тома, так звали ее дочку, наелась чая с печеньками, Дмитрий предложил ей полежать под одеялом в зале и посмотреть мультики. Уставшая и замерзшая девочка быстро задремала. «Как назло, у всех свои дела», — с грустью сказала Елена Николаевна, когда Дмитрий вернулся на кухню. Подруга приютить нас отказалась. Парень пожал плечами и подошел к окну. «Не думала я, что муж сможет так поступить с нами. Выгнал на улицу из-за того, что дочка помешала ему смотреть футбол. Уму непостижимо просто. Он мне даже сумочку с картами и деньгами взять не позволил. А когда попыталась оплатить гостиницу через телефон, уведомили о том, что карта заблокирована. Дмитрий диву давался, откуда у людей столько желчи. Как можно взять и выставить ребенка на улицу? Это ведь твой ребенок. Выгнать из-за того, что помешало бухать и развлекаться, в голове просто не укладывалось. Елена Николаевна была немногословна. Впрочем, Дмитрий не нуждался в объяснениях. Чужая семья потемки. Парень знал, что поступил правильно, а все остальное не имело значения. «Вы, может, пойдете с дочерью отдохнете?» — поинтересовался он, а женщина лишь кивнула. Но когда она собиралась встать на ноги, зазвонил ее телефон, и она посмотрела на экран. «Привет. Да, звонила. Нас Андрей из дома выгнал. Да, опять. Мы приедем к тебе?» «Спасибо. Сейчас Тому разбужу и собираться будем. Ну все, жди». Елена Николаевна улыбнулась, глядя на Дмитрия, и отключила телефон. Ее глаза светились от счастья. «Спасибо, что приютили нас. Сестра, наконец, позвонила, ждет нас». Она поднялась на ноги, а затем замерла. «Ой, Дмитрий, вы не могли бы занять 500 рублей на такси? Я обязательно отдам вам позже». «Конечно, без проблем». Хоть парень и пытался экономить деньги,
но он с радостью согласился помочь. В конце концов, его бывшая начальница с дочерью будут находиться в тепле, и он, возможно, получит галочку в журнале добрых дел, там, на небесах, если, конечно, рассказы его бабушки, которой уже нет в живых, правдивы, и Бог ведет учет количеству добрых дел, сделанных человеком. Впрочем, Дмитрий вовсе не для галочки помогал другим, так что он и не особо расстроился бы, если такового журнала нет. Он помогал просто потому, что не мог по-другому. Елена Николаевна разбудила дочь, вызвала такси и еще раз поблагодарила Дмитрия, поехала к сестре. В квартире снова стало пусто, и Дмитрий задумался о том, что ему и самому бы пора задуматься о семье. Живет как сыщ в 4 стенах, а ведь мог бы проводить время с женой или играть с ребенком. На губах вдруг появилась улыбка, но потом парень вспомнил, что у него даже девушки нет. Он так сильно погряз в работе, что о личной жизни думать было некогда. Следовало поскорее что-то менять в своей жизни. Наверное. Однако перемены не наступали. Прошло 3 дня, а Елена Николаевна не давала о себе знать. Впрочем, Дмитрий и не ждал, что деньги ему вернут, но дал. Он руководствовался тем, что нельзя ждать чего-то взамен, делая доброе дело. Сидя на выходных перед телевизором, Дмитрий напрягся, когда услышал знакомую фамилию. Тело известного бизнесмена Власенко Андрея Владимировича было выловлено сегодня утром из реки. В состоянии алкогольного опьянения мужчина ввязался в драку со своими приятелями и был убит. Вот это да! Дмитрий вдруг подумал, что бумеранг судьбы все-таки существует и наказывает тех, кто поступает плохо с ближними. Он слишком быстро настиг мужа Елены Николаевны. И вот только было большим вопросом, успел ли сам мужчина понять, за что понес наказание, раскаялся ли он в последние секунды. Дмитрий не понимал, почему подавляющее большинство людей, имеющих так много денег, не ценят свою жизнь и жизнь своих близких. Ведь Андрей Владимирович мог чудесно проводить время с женой и ребенком. Почему он не избавился от этого пагубного пристрастия к алкоголю? Прошло полгода. Дмитрий все-таки решился сменить работу. Он уволился и сидел за компьютером в поиске вакансии, которая заинтересовала бы его. В дверь квартиры кто-то позвонил, и парень сильно удивился, ведь никого не ждал. Еще сильнее он удивился, когда увидел свою бывшую начальницу. Женщина стояла в подъезде и с улыбкой смотрела на парня. «Здравствуй, Дмитрий. Можно пройти?» Что ей было нужно в его квартире, парень не знал. Но не стал прогонять ее. Может, 500 рублей решила вернуть. Они бы ему сейчас не помешали. Он кивнул и отошел в сторону, пропуская женщину. «Я хотела поговорить с вами по поводу вашего увольнения. Видите ли, мой муж настаивал на том, что я должна уволить вас любой ценой. Уж не знаю, чем именно вы ему не угодили, но я должна попросить прощения за это. В отчетах, которые вы предоставляли, на самом деле не было никаких ошибок. Все было сфабриковано, и мне хотелось бы как-то отблагодарить вас за то, что приютили нас с дочерью тогда, а также попросить прощения за то, что уволила, опираясь на фальшивые данные. Да не стоит благодарить, тем более вы уже сказали спасибо. Начал мяться Дмитрий с ноги на ногу. Только неизвестно, что могло произойти, посидим мы еще пару часов на морозе. Тома заболела в тот вечер. Врач сказал, что нам сильно повезло отделаться легкой простудой. Если бы еще немного просидели в сквере или пошли на вокзал, куда я планировала, могло дойти до воспаления легких. В общем, все благодаря вам. Дмитрий отвел взгляд в сторону. Он чувствовал себя немного неловко, когда его начинали благодарить. Место моего заместителя, а теперь уже в моей фирме, пустует. И я хотела бы предложить его вам. Справитесь с должностью?
Дмитрий с нескрываемым восторгом посмотрел в глаза женщины. «Нужно ознакомиться с перечнем обязанностей», — произнес он. «У вас будет время. И вот еще». Женщина протянула ключи от машины. «У вас ведь права есть? Вы приезжали на работу на какой-то старенькой машине, помнится». Дмитрий кивнул. «Черный Volkswagen Polo без номеров стоит около вашего подъезда. Нужно будет оформить машину. Все необходимые документы в бардачке». «Это будет моя служебная машина?» – удивился Дмитрий. «Служебная? У вас будет другая», – улыбнулась Елена Николаевна. «А это лишь на первое время. Думаю, что, работая в должности моего заместителя, вы сможете довольно быстро накопить на другую, посолиднее и которая будет больше подходить под вашу должность и статус. И не вздумайте отказываться. Просто считайте, что я вернула 500 рублей, которые заняла с процентами». Женщина вышла из квартиры, а Дмитрий смотрел на закрывающуюся за ней дверь и не мог пошевелиться. Он боялся, что это просто розыгрыш, но, приблизившись к окну на кухне и выглянув в него, увидел свою новенькую машину. По щекам скользнули слезы. А ведь все-таки есть, наверное, на небесах тот самый список, согласно которому людям воздается по заслугам. Вот такая история, друзья. Напишите, пожалуйста, что вы думаете об этой истории. Не забудьте подписаться на канал и поставить лайк. Помните, что истории выходят не только здесь, но и на YouTube. Всего вам доброго. До свидания.